Відомий педагог Микола Іванович Пирогов казав: усяка школа славна не числом, а славою своїх учнів. Про недосконалість сучасної системи середньої освіти сказано багато. Цей погано підготовлені вихователі, і бідна матеріальна база, і корупція. Відверто про проблеми шкільного виховання говорили на зустрічі європейського дитячого дому міжнародної співпраці. Вивод один. мало покоління психічно нездорове. почему-то всех стало модно записывать издевательства над своим подростком и полностью его направлять в интернет, а потом обсуждать, причем с очень дикими комментариями. Жестче, грубее и так далее. На жаль, проблеми, які обговорювались, мають планетарний масштаб для вирішення таких важливих питань. Планується вцілити в життя головну мету європейського дому створення в Одесі європейської дипломатичної школи миру або простіше школу ООН. Новий об'єкт планують звести в селі Сергіївка, що в Білгород-Дністровському районі. На перший погляд, ідея школи навіть трішки утопічна. Там має бути ідеальний викладацький склад. Педагівський колективбусеста і чотириста 470 человек. Из 470 человек 85% преподавателей мужчин, 45% преподавателей иностранцев. Профессорско-преподавательский состав должен соответствовать требованиям ЮНЕСКО по открытию международного учреждения. То есть должно быть не менее одного профессора, профессоры, кандидаты наук 10%. То есть уровень достаточно высокий. При дипломатической школе будут работать ученый совет, научный совет, совет духовных наставников, педагогический совет, медицинский совет. Школа будет соединять три направления деятельности. Это культура и воспитание, то есть культурно-воспитательный, это образовательный и лечебно-оздоровительный международный детский комплекс. Придет время, когда каждая школа будет заниматься лечением детей. Это факт, уже свершившийся еще позавчера. Мы имеем подрастающее поколение очень хилым. Поэтому в основу образовательного процесса будет положена педагогическая система, включая в, себя в себе лечение и оздоровление подрастающего поколения. Второй вопрос. Амимо предметів, котрі являються основополагаючими фундаментальними, в школі будуть допоможі предмети по спеціальності, окрім викладачів, школу збираються обладнати за останнім словом техніки. В ній запланують дитяче посольства 27 країн світу. Для кожної мініатюрної держави створять окремий будиночок, який відтворюватиме її національно-культурні особливості. Підтримку обіцяють на рівні уряду. Люди Олексійовича – це молода команда, яка Очень реально взялась за дело. И я когда сегодня приехал, поговорил с каждым из сотрудников, послушал их, они все верят в то, что школа такая состоится. И я еще больше убедился в том, что есть все предпосылки для создания такой школы. Это и сама идея, она исключительная. Есть идеи, там, не далее, как вчера ко мне приходили, о национальной, чисто украинской школе выделяются большие деньги под Киевом там, строительство. Все хорошо, все нормально. Есть много других идей. Но тут идея именно миротворческая. Мир сейчас подошел к очередному витку. Стоит на грани даже каких-то военных действий. И если мы сейчас не вмешаемся в вот этот процесс, и создание школы это не, так сказать, не перспектива какая-то, что -то выпускники придут, через 10-15 лет это начнут там руководить страной, начнут руководить какими-то программами. А уже сейчас создание этой школы является поучительным для всех, для детей. И прежде всего для нас, взрослых, мы посмотрим на мир с другой стороны. Я не претендую на какие-то ну, новшества в технологиях педагогических, потому что э, моя задача помочь Василию Алексеевичу, помочь его идее, э, помочь и... Э, так сказать, своим опытом по созданию таких структур, по функционированию, по вопросам строительства школы, по вопросу привлечения финансов, которых он преуспел. У него большой есть опыт по сотрудничеству с международными организациями, всевозможными. Я верю в то, что школа такая будет. Приложу свои усилия, и вас всех призываю к тому, чтобы все люди, которые здесь собрались и которых здесь нет, но они мысленно. Помогите в этом вопросе, это же не какая-то там материальная помощь, это просто моральная поддержка, вера в идею. Термін створення реєстрації школи має багато етапів. Найперший з них отримати статус міжнародної установи. Але для цього потрібно отримати акредитацію міжнародної комісії. Будівництво школи ось ось розпочнеться. Та доки вирішуються організаційні питання, варто задуматись наскільки сучасна система вітчизняної освіти потребує якісних переконливих змін у вихованні і навчанні.